Итак, как устроен насос гидроусилителя AVEO? В частности, вот у меня насос бэушный из шанхайской сборки AVEO 1.6. Значит, вот так он загудел. Вот такой звук у него был. Значит, а вот такой звук у нового насоса после замены. Так, значит, номер у этого насоса, вот, кстати, тут этикетка сохранилась. Это оригинальный насос, который из завода шел на AVEO. Ну, по году выпуска. Это можно понять. Значит, вот номера насоса. Давление даже написано, вот 73,5 бара давления давит этот насос, ну, или давил. Значит, как устроен насос и почему он гудит. Вот что внутри насоса. Кто еще не видел, значит, вот такая вот, такие вот переходы, значит, каналы, роликовый подшипник, вот запрессованный. Так, ну и сама крыльчатка, вот, мне даже жалко ее даже тормошить. Ну ладно, покажу, что там. Значит, все равно же, ну, умер уже. Значит, от чего гудит насос? Значит, в насосе есть обойма, вот такая металлическая, овальная. Значит, и вот такой ролик и лопасти. Значит, вот лопасти. Сейчас я вытащу обойму. Значит, вот обойма. Вот такая овальная. И вот лопасти. Так, одна выпала. Вот она. Значит, эти лопасти под действием центробежной силы, вот такие вот лопасти, они под действием центробежной силы расходятся и качают по шайба таким образом устроена, что с одной стороны захватывает лопасти масла, а в другой заталкивает. Ну, вот эти вот каналы в крышке, и с той стороны тоже такие каналы есть. Значит, и получается, что лопасти с одной стороны отрицательное давление, вот допустим с этой, а с этой положительное создают. Значит, с этой стороны они засасывают, а с этой толкают. И что получается? Получается следующее, что с этой стороны лопасть в одну сторону тянется, а с другой стороны в другую давит. Ну, точнее, давит в эту сторону, а тянется в эту сторону лопасть, клонится. И то есть звук, вот этот звон, гул даже, я бы сказал, насоса, это уже следствие выработки вот этих вот лопастей. Значит, в лопасти вот этой прорези
они вырабатываются. И начинает люфт вот появляться, вот видно. Так. Если снимется ротор этот. Да, вот он снялся. Значит, вот эти лопасти. Значит, вот появляется вот такой люфт. Значит, не знаю, видно будет, нет. Значит, вот вправо, влево. Значит, ну, короче, как они, вот сразу так, потом так идут, качают. Сразу засасывают масло, потом толкают, засасывают, толкают. И вот из-за того, что вот это вот люфт, появляется вот этот выработка и люфт, то вот эти лопасти извинят. Получается, что они туда-сюда вот так вот телепаются, и гудит насос из-за этого, звенит. Значит, помимо того, что лопасти вот так вот могут выйти, когда выработаются, так вот еще и обойма изнашивается. Вот здесь вот не плавный переход, а бугор, такой резкий обрыв. Вот, не плавный переход, а такой ступенька идет. И вот когда лопасть залетает и бьется об вот эту ступеньку, вот даже видно, как выработалось. Вот потертое такое. Значит, вот здесь вот видно, такие ступеньки уже повыгрызало. А вот эта вот ступенька, вот она. Вот это тоже дает гул и вой насосу. Вот. Не должно быть такой ступеньки, должен быть плавный овал должен быть. А здесь вот. Даже слышно, как отверткой тарахтит. Ну, вот, появляются такие ступеньки. И появляется вот этот вой. Мало того, что обойма изношена уже, так еще от вибрации начало разбивать штифты. Значит, вот штифт. Ну вот, если кто не понял, вот на этих штифтах. Так, на этих штифтах вот стоит обойма. И вот этот штифт, вот этот, он уже разбился. И вот появился даже люфт. Значит, мало того, что насос завыл, все, еще начало и штифты убивать. Значит, вот, ну вот он. Разболтался один штифт. Значит, этот стоит жестко, мертво. Вот такая вот беда. Значит, вот как подтерла сам этот ротор. Ну, вон какие полосы от того, что стружку гоняла. Он весь уже поцарапанный. Так что, кто думает, что поменяет подшипники и поедет дальше, или зальет какое-то чудо хадо, или я не знаю, как там, какие еще чудесные там смазки, кто может купить, напарят кому-нибудь какое-нибудь чудо масло, чудо смазку, и будут ездить люди, думают, деньги на ветер выкинут, купят чудо хада, зальют оно до жопы, и потом купят еще почти за столько же новый насос купят, да и все. Ну вот, и сами подумайте, поможет этому насосу хадо или Супротек, как этот Травников рекламирует, Супротек. Так спросите у Травникова, поможет Супротек вот этому насосу или вообще поможет? Я себе залил зеленое масло Феби, синтетика полная. Значит, вот такое вот масло я себе залил. Это даже не масло, а специальная жидкость для насоса, ну, для гидроусилителей руля автомобилей. Она синтетическая, и в чем ее преимущество? Значит, ее преимущество в том, что она не замерзает.
зимой. Если я не ошибаюсь, то до минус 20 или до минус 30 она не замерзает, не теряет, остается жидкой. И получается в минус 20, когда вы заводите там или сколько там зимой, то насос нормально смазывается и на сухую не маслает. Потому как если масло замерзшее, то оно пока растает, здесь будет на сухую тереть обойму, и это очень быстро ее убьет. Надеюсь, я понятно про насос гидроусилителя рассказал. На этом всем пока. На сегодня все.